Да, ребята, моя родина. Село, поселок мирный, полупустый. Там даже будет люди написано. Аккуратно. Пострижено, убрано. Это Украина, вот, ребята. Это по всей здесь не найдете. А тут, конечно, для людей не Тут, конечно, хаши делаешь. Петр Алексеевич открыл ворота лес. Можно начать начали заезд, туда. Мы штыри были. Мама не горюй. все, люди живут аккуратненько, все красивенько. Кто тут еще живут, люди, кто живут, все живут. Ну тут, конечно, джунгли. И джунгли, ребята, конечно, больше сейчас все. Чего ты не сделал?